дуэль двух зверолюдок, появление легендарного Перугиуса, завершение арки повседневности, ну и, конечно же, сравнение 7 серии реинкарнации безработного с оригинальной новеллой. Все это будет в этом видео, ведь с вами Steel, вы на канале Steel Editing, и здесь я рассказываю про все, что мне интересно. 7 серия, как и предыдущие, начинается с классической атмосферной вставки вместо опенинга, в которой нам показывают выпускной Ринии и Пурсены. И давайте я еще раз вытащу свои каракули в фотошопе с разбивкой по тому, какие главы Ранобэ с какими сериями соотносятся. В 7 серии нас ждет экранизация всего 2 глав 13-го тома под названием «Выпускной» и 4-й этап. И прежде чем мы начнем, давайте похлопаем всем тем, кто поверил косяку лицензионного перевода из 6 серии и посчитал, что эта серия будет экранизировать 4-й поворотный момент. Хотя очевидно, что имелся в виду 4-й этап экспериментов на Нахоши. Да, потом это исправили, но, судя по комментариям, повелось немало народу. Я же могу только напомнить, что еще в лицензионной озвучке имеет место роскомнадзоровская цензура, из-за чего предыдущая серия, например, длилась 18 минут, вместо положенных 24, а там, где нет вырезни, перевод смягчается в угоду требований РКН. По правилам Ютуба ни вы, ни я не можем давать ссылки на пиратские сайты, но предупредить я вас обязан. Кстати, в 7 серии из лицензии вырезано 17 секунд. Ну и когда мы разобрались, давайте переходить к сравнению аниме и новеллы. И да, у нас тут снова вырезня. А именно в начале главы выпускной Рудиус дает короткую справку о том, что произошло за следующие несколько месяцев после встречи с Сарой. Теперь наш Серокрысов может спокойно покупать сигареты, ведь ему исполнилось 18 лет. И если что, осуждаю курево. А еще он скоро станет студентом 4-го курса. Элина Лис же не смогла перейти на следующий курс и осталась на 2-й год. Все же полгода отсутствия на Бегарите дали о себе знать. Сильфи из-за беременности также нахватала кучу пропусков занятий, но из-за идеальных оценок и близости с Ариэль ей курс зачли. Еще Люси начала говорить не только слово «мама», но и «Руди», точнее «Вуди». И Рудиус сокрушается по поводу того, что она не называет его папой. Также контракт с Сюзанной за ненадобностью был разорван. И, насколько я помню сюжет, больше в аниме она не должна появиться. А еще Норн и Айша теперь ведут себя взрослее, ведь теперь они старшие сестры. И только после этого в книге начинается выпускной Ринии и Пурсены. Так как это краткая атмосферная зарисовка, то в аниме упускаются разные детали. Например, то, что всего выпускников 7-го курса было около 500 человек, а всего в академии обучается более 10 тысяч студентов. Рудиус делает заметку о том, что такое малое количество выпускников – следствие жесткого отсева. Кому-то просто не хватает денег на 7 лет обучения, кому-то не даются заклинания продвинутого уровня и комбинированная магия. Некоторым вообще не хватает маны даже на одно заклинание, и, несмотря на усердие, они проваливают экзамены. А есть и те, кто, выучив пару заклинаний начального или среднего уровня, бросают недоучившись, становясь авантюристами или наемниками. Сама церемония проходит почти без изменений, и хорошо, что в аниме отдельно акцентировали внимание на Норн, которая стояла вместе со студенческим советом. Это уже прям жирный намек на то, что она туда вступила прямо под начальство Ариэль. Далее в аниме нам показывают новую сцену. Да-да, не все же вырезать, надо в аниме и добавить чего-нибудь. Нам показывают то, как Рудиус, Заноба и Клифф идут в сторону каморки на Нахоши, и Рудиус удивляется тому, что 2 его друга пришли на выпускной 2 зверодевок. Я просто напоминаю, что вообще-то Риния с Пурсеной несколько лет держали в страхе всю академию, и Клифф, и Заноба сражались с ними, так что отношения внутри особого класса были, мягко говоря, натянутыми. Только Ариэль они не трогали, ведь их однажды нехило отметелил Фитц. Затем в
академию поступил Рудиус. Произошла дуэль и следом их перевоспитание. Тем не менее, Клифф был от них не в восторге, а Заноба откровенно боялся. Студии Бинджи рассудили, что лучше они расстанутся как минимум на нейтральной ноте. Плюс нам еще больше показывают то, как троица друзей проводит время вместе. В книге они были более обособленными и независимыми людьми. Все же Клифф был по уши в исследованиях, а Заноба сидел со своей куклой, и встречались втроем они куда реже, ведь каждый занимался своим делом. Поэтому в аниме может показаться, что они крутятся вокруг главного героя, как типичные анимешные друзья ГГ. Обязательно напишите в комментариях, как для вас выглядит их дружба в аниме, а мы переходим к следующей сцене. В книге Рудиус пришел к Нанахоши один, тогда как в аниме парни приходят втроем. И таким элегантным образом сценаристы аниме объединяют сразу две сцены: дуэль зверодевок и последующий эксперимент Нанахоши. В общем, выкрутились зачетно. Соответственно, в аниме вырезаны фразы из книги о том, что вдвоем эксперимент провести нельзя, ведь по книге Клиффа с Занобой вообще не было на территории Академии. Также в аниме некоторые мысли Рудиуса из новеллы переданы в уста Клиффа и Занобы. Например, о том, что даже если Рудиус и лечит простуды Нанахоши, заклинание не в силах помочь изменить образ жизни на более здоровый. И это еще одна хорошая находка. Ну и да, по книге Нанахоши выглядела прям ужасно, а в аниме она лишь немного покашливает. Затем приходят Риния и Пурсена, и в аниме они зачем-то тащат с собой Нанахоши. В книге это имело смысл, ведь Занобы и Клиффа не было. В аниме же бедную японку с простудой вытащили на мороз чисто по приколу, наверное. Из-за добавления еще двух персонажей сцена перестраивается, и некоторые мысли и реплики Рудиуса снова раздаются Клиффу и Занобе. Также в аниме возвращают кусочек сюжета, вложив в уста Ринии факт того, что они победили всех претендентов во время предыдущего брачного сезона. Эх, Руди, а ведь Хитагами говорил, что одна из них могла бы стать его женой. Ладно, давайте тогда проведем опрос. Кого бы вы выбрали, Ринию или Пурсену? Заодно посмотрим, кто победит, кошатники или собачники. Тем не менее, в аниме вырезают фразу Пурсены о том, что их в любом случае заставят сражаться друг с другом, если бы они вдвоем вернулись в Великий лес. Только в том случае проигравшую просто заставят выйти замуж за какого-нибудь сильного зверолюда, а если они проведут дуэль сейчас, то проигравшая будет жить свободно. Собственно, для этого им и нужны высокоранговые свидетели, на которых потом можно будет сослаться, если что. Рудиус на короткой ноге с Густавом и Гиесом. Тишина 7 звезд, просто известная личность, а в аниме их засвидетельствуют еще и принц Широна и сын папы церкви Милиса. Итак, кошка с собакой начинают вести себя как кошка с собакой, оскорбляя друг друга, а затем все перетекает в полноценный махач. Рудиус же из этого устраивает шоу. В книге шоу длилось дольше. К тому же вырезана реплика Нанахоши о том, почему две выпускницы магической академии дерутся на кулаках, на что Рудиус отвечает, что Пурсена с самого начала ринулась в рукопашную, из-за чего у них просто нет времени на чтение заклинаний. Сильфи или он сам смогли бы в такой ситуации отбиться безмолвными чарами, но для них это сравни тому, как если бы марафонец прочел стихотворение во время забега. Сам файт поставлен неплохо, если не считать того, что из-за дальнего плана сами персонажи выглядят схематично. Итак, Пурсена побеждает и отправляется в Великий лес. Она прощается со всеми, а Нанахоши идет вместе с ней, накидывая на нее свою накидку. В аниме Пурсену сопровождает Нанахоши вместе с Клиффом. Рудиус же подходит к проигравшей. Дальнейший их диалог идет по новелле, затем подходит Заноба. И здесь в аниме Риния извиняется за то, что они с Пурсеной сломали фигурку Рокси 2 года назад. И это еще одно, на мой взгляд, положительное изменение. Эти персонажи еще не скоро встретятся, поэтому лучше сделать их расставание на хорошей ноте. Да, они какое-то время выпадут из сюжета, но, как я не раз говорил у себя на канале, каждый именной персонаж еще будет играть свою роль в сюжете, и мы еще увидим этих двух взбалмошных принцесс. Тем не менее, из
из-за прощения от Занобы у нас автоматически вырезаются некоторые сцены из 4-го сезона, когда будут экранизировать 6-ю главу 18-го тома. Ведь Заноба по книге не простил Ринию за фигурку и откажется ей помогать. Скорее всего, этот хвост просто подчистят и вырежут все соответствующие сцены с Ринией, Клиффом и Занобой. Ну и пусть. Лучше будет, если между ними не останется конфликтов. А если вы хотите увидеть, как я впервые смотрю Атаку Титанов или One Punch Man, тогда залетайте на Boosty. Подписчики имеют доступ к целому каталогу реакций, а реакции на первые серии вы можете посмотреть, не платя ни копейки. Присоединяйся к более чем 200 бустеров, но отдельное спасибо, как всегда, Грогу, Онекс Драгону, Рамазану, Николаю Бондаренко и Найт Киви. А дальше в аниме нам показывают следующий этап эксперимента Нанахоши. Подразумевается, что это происходит почти сразу после дуэли. На деле это произошло лишь через несколько дней. Также в аниме снова вырезаются детали относительно этого эксперимента. Например, то, что на активацию одного круга уходит маны как на мощное заклинание, а в коробке лежала целая сотня таких кругов. Клифф придумал способ, как уменьшить расход маны в 5 раз, но это всего лишь значит, что ящик жрет маны как 20 заклинаний одновременно. Далее все идет ровно по книге, а над визуализацией призыва аниматоры постарались. Выглядит красиво. Итак, с чьего-то огорода в Японии был наглым образом украден арбуз и призван в иной мир. И здесь снова некоторые фразы Рудиуса были переданы другим персонажам. Ну и правильно, не все же ему тянуть одеяло на себя. А после этого начинается попойка. Сильфи подливает Рудиуса из кувшина, Рокси лезет к нему на колени, все остальные персонажи увлеченно беседуют. Это все идет в точности по новелле, пока нам не показывают Норн. И здесь в аниме добавляется всего одна фраза о том, что у Норн в Академии очень много фанатов. Это единственный отголосок главы номер 3, в которой нам должны были рассказывать про то, как Рудиус учил Норн мечу, и то, что у нее завелся свой собственный фан-клуб, а Руди стал его президентом. Судя по всему, вся эта глава, как и арка с фан-клубом, не получит развития и может считаться полностью вырезанной. Тем не менее, заметьте, как Сильфи вместе с Рокси за спиной Рудиуса помогали Норн, готовя к разговору с братом. Сильфи все заранее продумала, а на пиршестве подливала мужу, сама оставаясь трезвой. Ага, ведь именно так и действуют терпилы. Кстати, если вы подумали, что аниматоры закосячили и нарисовали арбуз без косточек, спешу заверить, что в книге Нанахоши призвала именно такой сорт, без семян внутри. Вся дальнейшая вечеринка также идет в точности по новелле, пока к Рудиусу не подсаживается кашляющая Нанахоши. В книге она просит собрата-японца исцелить ее. В аниме же она говорит, что Сильфи уже исцелила ее, и теперь должно стать полегче. Весь дальнейший диалог Руди и Нанахоши также не претерпел изменений. Тут вырезана куча мыслей Рудиуса, но конкретно здесь их совсем не нужно было переносить в аниме. Итак, Тишина 7 звезд предлагает всей честной компании встретиться с великим героем, победившим Лапласа, бронированным королем-драконом Перугиусом. И, честно говоря, когда я смотрел, меня пробрало аж до мурашек. Этот дед лютый аурофармер, как и все из драконьего племени тащим-то. Привет Орстеду. Ну и я вас всех поздравляю! На этой серии заканчивается повседневка. И начинается то, что вы так долго ждали. Пресловутый сюжет. Наш поезд сюжета со следующей серии стремглав понесется на бешеной скорости. Хватит возни в песочнице. Пришло время заняться серьезным дерьмом. В следующей серии вас ждет тонна аурофарма и вагон лора. А если вы не знали или забыли о том, кто такой Перугиус и почему он так крут, обязательно посмотрите мое видео с полной хронологией Mushoku Tensei. Там есть как и бесспойлерная часть, так и часть со спойлерами. А на сегодня все. Всем удачи и всем пока.